Я проснулась в Венеции дожей, моросил над каналами дождь. В карнавальном костюме прохожий на кого-то был странно похож. Там во сне или только в тумане уходили под воду дома. Жизнь причудлива, словно в романе, что ни шаг, то дворец, то тюрьма. Как кружение черной гондолы, поворот ее не предсказать. Ждут отравленные шпаги уколы и манят из-под маски глаза. Как ночные видения в тумане проплывают вдали острова. Звякнет счастье монеткой в кармане, тут же в воду упав с рукава. Что ж, пускай непонятно ни слова, что поет сладкозвучный певец, и куда же шальная гондола увезет нас с тобой под конец? Пусть придется обратно вернуться, повседневность нести нелегко. Как прекрасно заснуть и проснуться где-то там, далеко, далеко. Я проснулась в Венеции дожей, отражаясь в осколке стекла. Жизнь на нашу была не похожа, но в каких бы веках ни текла, неизведана жизнь и не нова, и загадок полна, и проста. Вот усталый вздремнул Казанова, опершись о перила моста. Зеленая вода каналов манит таинственной мглой, играют отблески опалов под изумрудную волной. Блеск той волны подобен блеску венецианского стекла, как лик Мадонны с древней фрески красой небесной ты влекла. Ты незнакомка, та же тайна средь карнавальной суеты, таишь под маской не случайно свои волшебные черты. В тебе слились все сны поэтов и все художников мечты, и для всего большого света ты вечный символ красоты. Веслом отталкивает лодку изящный черный гондольер, привлечь пытается красотку игрой изысканных манер. Гранит мостов, каналов зданий, насквозь промокший темно-сер, певучий все слова признаний, любезен каждый кавалер. Здесь о любви любое слово, здесь лишь Венеции одной, в мужчине каждом Казанова, Мадонна в женщине любой. Крылатый лев в когтистых лапах удерживает гордо власть, Гермес шныряет, чуя запах, где можно что-нибудь украсть. Дворцы заснули, поступь дожей, припоминая в сладком сне. Торговых улиц шум тревожит, там жарко спорят о цене. Так много уличной торговли, что облик твой в толпе исчез. Но в древности была не той ли, ведь покровитель твой Гермес. Ничто красы твоей не рушит, пусть скажет мещанин, смеясь, что море здесь не тище лужи, в твоих каналах вонь да грязь. Но мы не думаем об этом, твои фанаты красоты, ведь мы научены поэтам стирать случайные черты. Город какой-то мне снится во сне, город, каких наяву не увидишь. Может, Венеция, может быть, Китиш, снова и снова приходит ко мне. Я просыпаюсь, и в утреннем мгле видятся башен его очертания. Память, откуда в тебе эти здания? Может, и города нет на земле? Нам для чего посылаются сны? Может, напомнить о жизни забытой? В той предыдущей, мраком покрытой, жили мы там и вернуться вольны. И почему блеск чужих городов нас заставляет томиться в печали? Словно давнишних знакомых встречаем пристань чужую, ступеньки мостов. Видя картину,
на чьей-то стене. Вдруг узнаешь ты знакомые крыши. Это Венеция там или Китиж? Город, который ты видел во сне. Время, ты несешься все быстрее, но когда-то на закате дня станем мы мудрее и добрее, все дороги на земле пройдя. В нашей жизни стужами богатой неизменно все же быть весне. Наяву увидим мы когда-то город нами виденный во сне.